Всем привет, это я, Лок-шоу и дядя Ваня. Мы сегодня будем охотиться на ящериц на нашу камеру. Может, поскольку Ваня очко? Нет, просто кто-то должен снимать, а кто-то должен снимать. Я буду вот здесь где-то охотиться, потому что там не пару. Я помню, в прошлом веке мы снимали, но я Ой, тут ветер, ой, тут ветер. Короче, мне пофиг, я включаю Саньку. Что ты? Да, так ничего. Ну, Санька уже. Пока. Да что я сделаю? Всего лишь выключу твою камеру. Подыграйте мне. Бля, мощный. Ой, забыл, что материться нельзя. Чё, и кота пробудителей? Я не послышалась. Неудобно снимать с двух камер. Почему Bluetooth такой вредный и не может перекидываться? Да вообще прям счастье, радость. Спасибо, сейчас посадки возле нашей АЭС. АЭС, АЭС, аллилуйя, аллилуйя. АЭС, круто. Я видел, говно заехал. А, ну как обычно, собственно. Тебя мама, когда в ванну заходит, точно так же тебя принимает за ящерицу. Рельсы, шпалы, ехала мымра, стала слабой. Что-то я не понял. Чё вы? Это что сейчас было? Внезапная квакушка. А, я думал, внезапная лягушка. Саня! Блин, глупо. Иди в воду. Что хочешь сказать? Камера. Сила логики. Все-таки погода темнеет, Я не знаю, как это происходит. Саня, давай поменяемся местами. Не, я не знаю. Ну, знаешь, ловко. Я поймал 8 месяцев, а вы по одной поймали. Ну и А что там? там машина едет, а не ящерица. Я потом буду. Че? Понятно, что с тобой. Мне кажется, это будет очень скучное видео. Подписывайтесь на канал. Все, серьезно. Короче, Подписывайтесь на мои оба канала. И на ваш тоже. Че? Ржач ТВ. Вы меня найдете, потому что на заставке фото будет моя фотография. Как обычно, на самом интересном месте. Саня, у меня руки что ли отвалятся? Думаю, на этом можно закончить видео. У меня руки сейчас отвалятся. Поснимай пока местность, пока я буду искать. Саня сказал, что местность. Я снимаю, да. Как могу. Так, что? Самая главная достопримечательность города Ершова. Курс, в котором можно благополучно Опа, посрать. Ванек. Нора. Ящерица. Снимай.
Так, кстати, вот, наверное, ящерица прям под мой размер обуви. Обуй, ну. Ой, обуйки я. Ага. И тут, там ящерица нет, значит, где-то должны Ноги быть. мои. Не знаешь, пока нет, тут ящерица открыта. Так, ну продолжим. Это главная достопримечательность города Ершова, курс, который можно благополучно поставить. А это Ершовская атомная электростанция. Она вся такая АЭС. И вся такая чернобыльская, только Ершовская, и вообще это не АЭС. А электроснабжатель Ершова. Как он там называется? А вот это самая высокая вышка в Ершове. У меня 6 минут 1 секунда, у тебя 5 минут 51 секунда. Как обычно, собственно. Что, курился? Возможно, потому что мне. Саня, подержи камеру. Все равно я поиски бессмысленны. Подержи. Подержи, или я сейчас камеру на землю положу. Сейчас тебя убью. Пошли. Я буду как-то снимать эти. Всем привет, это я, телеоператор. Сегодня ветерок, конечно, мешает. Точно как я сейчас задал. Тут уже ходят. Давай, пока эта херня страдает. Я такой обучающий прям сейчас вот. Эта дорога разделяет две части. Там раньше хорошо ловились. Короче, наверное, должны хорошо ловиться в этой части. Поскольку тут для них более хорошее место проживания. Где-то говорили, там возле бревен должны ловиться, но я так и не вижу эти бревна. Бревна. Там шумят опять. Так. Я не знаю, может мы завтра попробуем еще сходить, но сегодня как-то не фартит. Вообще не фартит. Или вообще в июне нужно было. Вот здесь, говорят, они живут. Раз. Поднял палочку. Нету. Бревно. Опа. Нету. Ваня, блядь, там хуйню еще. Ваня ничего не сниму, конечно же. Я его видео поставьте дизлайк, что так. Мне кажется, реально поиски бессмысленны. Ладно. Всем спасибо за просмотр. С вами были влог-шоу Дядя Ваня. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.